Бет, это из-за тебя все школы сгорели? Слушай, по сути, я не виновата. Я писала это желание 8 лет, но я не скажу, что я расстроена. Почему? Что мы теперь будем делать? Все просто. Вместо тупых контрольных и кислых мин учителей мы будем гулять, ходить в парки, фоткаться и еще куча всего. Да, точно. Пойдем гулять? Прямо сейчас. Я вижу, ты уже не так волнуешься по поводу желаний. Ты вспомнила остальные? Нет, просто я решила довериться себе из детства. Наверное, мои мечты мало изменились. Думаю, все самое страшное уже позади. Ничего не может быть хуже огромных леденцов. Ох, какая жопка. Пахнет восхитительно. Или ничего не может быть хуже, чем слышать мысли этих собак до конца жизни. Теперь они уже больше не кажутся мне милыми. А о чем они думают? Лучше я поберегу твою психику и не стану тебе говорить. Ой, смотри, там Томми Хиггс. Помнишь, в детстве ты была в него влюблена? Это он? Что с ним стало? В детстве он был красавчиком. Ну, он потолстел 100 кг, перестал следить за собой. У него в детстве была и то прическа моднее, чем сейчас. Зачем он стрижется под горшок? Не знаю. Смотри на его футболку, она вся в кетчупе и майонезе. О, господи. Сара, бежим скорее, пока у нас... Эй, Бетти, любовь моя. Не заметил. Быстро за мной. Бет, объясни, что происходит? Почему мы тут прячемся? Сара, ты правильно сказала, что в детстве я была влюблена в Томми Хиггса. И как каждый влюбленный ребенок, я мечтала о свадьбе. И мое четвертое желание, чтобы он любил меня больше жизни и был моим мужем. Чего? Твою мать. Ага, желая этого в детстве, я не думала, что получу такого, Томми. Бетти, вот ты где. Любовь моя, мы с тобой женаты. Почему ты бегаешь от меня? Отстань, не женаты мы. Это лишь гребанное желание. Сара, бежим. Бетти, а ну иди сюда. Почему мне звонит мама Томми Хиггса и говорит, что он рыдает по тебе? Называет тебя женой и говорит, что ты его предала. Рыдает? Мамочки мои. Так что все это значит? Мое четвертое желание. Теперь у меня есть муж. И это он. Твою мать. Гарри, тащи вино. Я уже не справляюсь. Можно и мне бокальчик? А то я тоже не справляюсь. Бетти, любовь моя. Откуда звук? Из окна. Там Томми. Давай поговорим. Я принес тебе хот-дог. Я не могу без тебя жить. Не бросай меня. Мам, можно мне всю бутылку, а не бокальчик?